Как бы вы поступили на месте ветра? Эта история изменит ваш взгляд на конфликты. Ветер и солнце поспорили, кто из них сильнее. Они увидели путника, идущего по дороге в плаще. «Давай посмотрим, кто быстрее заставит его снять плащ», — предложил ветер. Он начал дуть с силой, напутник лишь крепче закутывался. Тогда солнце мягко улыбнулось и стало тепло греть. Путник почувствовал тепло, снял плащ и сел отдохнуть в тени дерева. Солнце доказало, что доброта и мягкость сильнее агрессии и напора. Спасибо за просмотр, обязательно поставь лайк и подпишись, чтобы не пропустить следующие видео.